сейчас вы можете задать те вопросы, на которые я вам не смогла ответить одному из наших защитников. Здравствуйте. Люди, я сначала скажу, прежде чем вопросы зададите, может быть, сразу на какие-то вопросы я отвечу общие. Первое, что хочу сказать, ничего у них не выйдет. Нет у них достаточного количества войск, чтобы хотя бы один город взять под контроль. Это я как военный человек заявляю. Не могут. Все, что они могут, да, у них достаточно силы средств, чтобы пролить кровь. И они надеются нас запугать. Они не могут вести бой. Они способны только на бойню. На славянском они наступали, веселые, задорные. Сидели сверху на БТРах. Думали, после Одессы мы тут все хвосты поджали. Вот теперь до сих пор лежат там на окраинах города и смердят трубы их. Не смогут они войти. Мы не отступим. Приезжайте в славянск, вдохните этот воздух, зайдите в город. Посмотрите, как на блокпостах старый муат стоят. Прочитайте, что в их глазах. Ни шагу назад. Никто там не собирается сдаваться. Время, когда мы стояли с палками, прошло. У нас есть оружие. Вы все знаете, кто стоит за нами. И оружия будет больше. И мы пойдем дальше. Мы спросим за каждый разрушенный дом. За каждого убитого. За каждую пролитую слезу. И мы сурово спросим. Нет в наших сердцах ненависти, но ярость они в нас возбудили. Мы не отступим. Пожалуйста, задавайте вопросы. Полетчику пока не знаю Поймают, я думаю покажет народу Как зверя в клетке проведут А вот разбираться с ними не надо Мы не правосеки Мы не должны ему подавляться Вот этого пока не знаю Брать не буду, будет информация, доведем Не уподобляйтесь пророссекам. Ненависть, слуга сатаны. Мы христиане. У нас этого быть не должно. Нет. Ничего у них не выйдет. Вот бабушка спрашивает, что Порошенко дал нам ну, сколько там, 72 дня. Никуда они не пройдут. Они сделали все, что могли. Они собрали все силы, какие могли. Они скоро почтальонов будут призывать. Никто за них воевать не хочет, не будет. Войска потихоньку переходят на нашу сторону. Готовы сдаваться. Сдаваться, переходить на нашу сторону. Ничего не выйдет. Никакой город они не возьмут подозрительных видео сказали завтра нападите на Горловку если честно 872 километра вот за Мариуполь информации нет сказали завтра на Горловку все идет так так пусть идут да, где -то, где -то правая, пусть идут на Горловку у них сил нет даже на маленький славян на Горловку даже речи быть не может вот бомбят это да Кровь невинную проливают. Больше у них ни на что сил нет и не будет. Нет, вы поймите, они нас ненавидят. люто ненавидят. Но одной ненависти для войны мало. На войне убивать мало. Надо уметь умирать. Они умирать не умеют. Они высшая раса. Очень себя любят. Вы поймите, я не информационный центр, и я не хочу врать. То есть, вот та информация, которая у меня есть достоверная, я ее даю. Остальное, ну, подождите, будет день, будет пища. Информация подтвердится или опровергнется? А, значит, почему не проводится мобилизация? Ну потому что тогда мы будем такие же, как вот киевские власти, которые под ружьем гонят пацанов под угрозой расстрела на наши позиции. Ну смысла нет. Никогда рабам не одолеть свободных людей в бою. В нашем ополчении только добровольцы. Трофейну оружия много, они много теряют, но мы люди хозяйственные, все подбираем. И танки, и град. А, да, а, да, ну, я хочу закончить классикой. Меня просили передать, что вас любят, вами гордятся и вас поддерживают. Любое партизанское движение, которое мы сейчас организуем, всегда опирается, то есть оно невозможно без поддержки народа. Тут Киев нам заявляет, что тут 10 экстремистов вот сюда под словами загоняют на митинг, чтобы на камеру снять. Если нет поддержки народа, нигде ополченцы не удержатся. Если ополченцы держатся в Славянске, это значит, что 95% жителей Славянска поддерживают их и готовы погибать вместе с ними. К сожалению, К сожалению погибает. Хочу закончить выступление классика. Мы знаем, что ныне лежит на весах и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Спасибо.